Добрый день, дорогие друзья! Сдаем очередной вот такой камин. Это, можно сказать, именно классический камин, без всяких излишеств, ну, за исключением вот этой вот лавочки такой, на которой можно и посидеть, и дрова положить. Декоративная лавочка. Значит, что у нас здесь? Полка, на которой можно поставить вазы, всякие статуэтки. Закрывашка поворотная и дверь. Дверь у нас оборудована двумя шторками, верхней продув стекла идет, и нижней. Ну, в принципе, когда дрова хорошо разгорятся, лучше верхней. Именно вот так вот открывается. И идет обдув стекла, оно меньше коптится. Работает это все даже с открытой топкой. Заказчик конкретно хотел нет-нет, да и смотреть прям совсем на огонь открытый. Выглядит это примерно так. Первая протопка, никакого поддымления нет. Но если вдруг захочется устроить здесь кузнечный горн, то делается это вот таким образом. Верхнюю шторочку можно прикрыть, нижнюю открываем. Послушайте, как это звучит. То есть это реально кузнечный горн. Моментально все разгорается. Но так как мы, в принципе, ковать сейчас не собираемся, мы это дело прикроем. И пусть она себе верхнюю откроем. И пусть она плавненько горит. Так, а это у нас от этого самого камина кирпич ручной формовки. Это такой кирпич, который реально подходит под любой дизайн. Вот все, что угодно можно здесь сделать. Абсолютно любой дизайн. И это всегда будет смотреться великолепно. Это второй этаж. То есть дом, в принципе, строится. Что правильно. Лучше всего, когда камины, печи и прочее делается на стадии строительства дома. Так что ждем ваших заказов. Звоните, не ждите. Ставьте лайки, подписывайтесь, заказывайте профессионалам, тогда у вас будет надежно и надолго. Сэкономите, кстати, деньги. Всего вам доброго.